Первая мировая и Вторая мировая войны официально подавались как борьба за свободу, справедливость и будущее человечества. Но если убрать лозунги и посмотреть на сухие факты, окажется, что главными победителями в любой войне были не солдаты и не народы, а те, кто контролировал ресурсы, банки и промышленность. Самая простая истина, которую обычно скрывают от массового зрителя, заключается в том, что война — это прежде всего бизнес. За каждой бомбардировкой и каждым сражением всегда стоял тот, кто считал прибыль. Посмотрите на историю начала XX века. Первая мировая война унесла миллионы жизней, разрушила половину Европы, но в то же самое время породила невероятный рост американской экономики. В то время как Франция и Германия лежали в руинах, Соединенные Штаты Америки вышли из конфликта мировым кредитором. Американские банки и корпорации снабжали оружием, продуктами и техникой все воюющие стороны, зарабатывая состояние на крови. Когда в 1917 году Соединенные Штаты официально вступили в войну, они уже были готовы. Заводы работали на полную мощность, а миллиарды долларов будущей прибыли были практически гарантированы. Теперь вспомним Вторую мировую. Кто бы что ни говорил, но именно она окончательно превратила Америку в сверхдержаву. Когда Европа снова оказалась в огне, именно американский военно-промышленный комплекс обеспечил оружием союзников. На войне заработали такие гиганты, как Boeing, General Motors, Ford, Lockheed. После войны экономика Соединенных Штатов не рухнула, а наоборот, выросла в несколько раз. На фоне разоренной Европы и разрушенного СССР именно Америка стала центром новой мировой системы. Война — катастрофа для одних и золотая жила для других. Но за этими фактами скрывается еще одна деталь. Кто финансировал обе стороны? Внимательные исследователи знают, что целый ряд банков и корпораций одновременно поддерживал и Германию, и союзников. Это звучит как теория заговора, но документы и архивы подтверждают, крупный бизнес вкладывал деньги туда, где был шанс на прибыль, а не туда, где была мораль. Для них Гитлер был просто очередным инструментом. Поставки через нейтральные страны, сложные схемы кредитования, участие транснациональных корпораций – все это было реальностью. Если взглянуть шире, становится очевидно, мировая война всегда выгодна определенным кругам. Первое – это банкиры. Каждый конфликт означает новые кредиты государствам, новые долги, новые проценты. Второе – это промышленность, особенно оружейная и нефтяная. Третье – это политики, которые под войну получают абсолютную власть, ограничивают свободы и управляют массами через страх. Сегодня мы видим то же самое, только в новой форме. Посмотрите на акции крупнейших оружейных компаний. Каждый раз, когда в мире вспыхивает локальный конфликт, стоимость акций растет. Когда разгорается война на Ближнем Востоке, котировки компаний, производящих ракеты, танки и самолеты, буквально взлетают. Когда объявляют новые военные бюджеты, миллиарды долларов уходят не на социальные программы, а в карманы корпораций, которые производят оружие. Это факты, которые доступны в открытых источниках, но о них редко говорят на телевидении. И тут возникает главный вопрос: если мировые войны приносят колоссальные прибыли узкой группе людей, может ли быть так, что эти самые люди заинтересованы в том, чтобы новая война все-таки произошла? История подсказывает: да. В 20 веке именно такие круги толкали страны в конфликты, которые казались неизбежными. Пропаганда всегда рисует врага, создает образ угрозы, но за кулисами сидят те, кто подписывает контракты на миллиарды. Почему же все это выгодно не только отдельным корпорациям, но и целым государствам? Ответ прост. Война решает несколько проблем одновременно. Первое – это списание долгов. В условиях войны многие финансовые обязательства теряют силу, инфляция списывает старые долги, а новые кредиты открывают дорогу для перезапуска экономики. Второе – это технологический скачок. Вспомните, что интернет, спутниковые технологии и даже ядерная энергетика появились как прямое следствие военных разработок. Третье – это контроль над ресурсами. Война всегда переделывает карту мира и перераспределяет нефть, газ, редкоземельные металлы. Теперь давайте посмотрим на современный мир. США, Китай, Россия, Европа – у всех есть свои интересы. Американский военный бюджет уже превышает сотни миллиардов долларов в год,
и каждый новый конфликт только укрепляет позиции американского военно-промышленного комплекса. Китай заинтересован в расширении своего влияния и доступе к ресурсам. Россия получает выгоды от высоких цен на нефть и газ в периоды нестабильности. Европа, несмотря на внешние потери, через свои корпорации тоже участвует в распределении контрактов. Когда вы включаете новости и видите репортажи о росте напряженности, вспомните, где-то в этот момент стоимость акций оружейных компаний растет. Когда политики заявляют о необходимости увеличить оборонный бюджет, это значит, что еще миллиарды долларов будут перераспределены в пользу корпораций, которые уже десятилетиями живут на войнах. Это не теория заговора, это сухая статистика фондовых рынков. И вот тут появляется главный конспирологический элемент. Есть мнение, что мировые войны никогда не начинались случайно. Всегда существовал узкий круг людей, которым было выгодно создать хаос, столкнуть державы, а затем собрать урожай прибыли. Эти люди редко появляются в новостях. Их имена не звучат на первых полосах газет, но они существуют, и они всегда на шаг впереди. Когда миллионы людей теряют дома и жизни, они строят новые империи. Есть деталь, которая всегда ускользает от массового зрителя. Война преподносится как хаос, как разрушение, но для элиты она является четко спланированным процессом. Не случайно многие экономисты называют войну самым эффективным механизмом перераспределения богатства. Она уничтожает старые структуры и создает новые, а тот, кто подготовился заранее, собирает огромные дивиденды. После каждой мировой войны на карте мира появлялся новый порядок. После Первой мировой исчезли 4 империи, а на их месте возникли десятки новых государств. После Второй мировой рухнула колониальная система, Европа потеряла мировое лидерство, а Соединенные Штаты и Советский Союз поделили планету на сферы влияния. Сегодня, если начнется новая глобальная война, мир снова будет перекроен. Но перекроен не ради народов, а ради тех, кто контролирует ресурсы и информационные потоки. Многие задаются вопросом, а неужели правительства сами готовы толкать свои народы в бойню? Ответ сложнее. На самом верху всегда есть силы, которые стоят над конкретными президентами и парламентами, транснациональные корпорации, финансовые династии, скрытые клубы и организации. Мы знаем имена вроде Рокфеллеров или Ротшильдов, но на самом деле круг куда шире. Эти семьи и корпорации десятилетиями контролируют финансовые потоки и через них управляют политикой. Именно они спонсировали кампании, договаривались за закрытыми дверями, определяли, кто будет врагом, а кто союзником. Подумайте сами. В 21 веке войны не должны были существовать в принципе. Технологии, глобализация, международные институты – все это должно было исключить большие конфликты. Но почему-то войны продолжаются, потому что есть те, кому они нужны. Без военных заказов рухнули бы целые отрасли. Без страха перед врагом массы людей начали бы требовать перераспределения ресурсов, повышения уровня жизни, социальных реформ. А так, внимание всегда сосредоточено на угрозе извне. Это удобный инструмент контроля. Существует мнение, что современный мир подошел к точке, когда большая война даже необходима системе. Почему? Во-первых, глобальный долг. Суммарный мировой долг сегодня исчисляется сотнями триллионов долларов. Эти деньги невозможно вернуть. Война же всегда позволяет обнулить счета, переписать правила, создать новые валюты и новые финансовые институты. Во-вторых, исчерпание старых моделей экономики. Капитализм держится на росте, а когда рост замедляется, системе нужен сильный толчок. Война – идеальный инструмент для такого перезапуска. В-третьих, борьба за ресурсы. Нефть, газ, литий, редкоземельные металлы – все это становится дороже, а конкуренция выше. Кто получит контроль над Африкой, Арктикой, Ближним Востоком? Решить это мирными переговорами сложно. Но война все расставляет по местам за считанные годы. Не стоит забывать и про население. Звучит жестоко, но элита всегда рассматривала войны как способ сокращения численности людей. Когда в мире проживает уже более 8 миллиардов человек, нагрузка на ресурсы колоссальна.
Идея о том, что крупные конфликты решают проблему перенаселения, давно витает в закрытых кругах. Официально об этом не говорят, но достаточно почитать отдельные доклады аналитических центров, чтобы увидеть намеки. А теперь самое важное. Война выгодна не только тем, кто производит оружие или контролирует нефть. Она выгодна и тем, кто управляет информацией. Каждый конфликт – это идеальная возможность внедрить новые технологии контроля, биометрические паспорта, цифровые валюты, цензуру под предлогом безопасности. После каждой войны мир становится более контролируемым. И если обычные люди видят только разрушенные города и миллионы беженцев, то элита видит новые возможности для глобального надзора. История подтверждает, самые жесткие реформы всегда проходили после войн. После Второй мировой появились ООН, НАТО, Международный валютный фонд, Всемирный банк. Все эти институты формально создавались ради стабильности, но на деле они закрепили власть определенных кругов. В случае новой мировой войны мы увидим рождение еще более мощных структур, которые будут контролировать человечество на беспрецедентном уровне. И вот здесь возникает главный вопрос: если все это так очевидно, почему люди продолжают верить, что войны начинаются случайно? Потому что массы всегда отвлекают второстепенными деталями. Нам показывают новости о конкретных политических конфликтах, о ссорах лидеров, но редко говорят о том, кто стоит за их спинами. Нам объясняют войну как цепочку несчастных случайностей, хотя на самом деле она всегда является чьим-то проектом. Мировая война – это не просто столкновение армий. Это масштабная операция, где участвуют банкиры, промышленники, политические элиты и медиа. И пока простые люди спорят о том, кто прав, а кто виноват, истинные бенефициары уже считают прибыль. Но за кулисами войны всегда стоят те, кто в ней не участвует напрямую. Банкиры, корпорации, фонды, они не идут в окопы, не теряют своих сыновей, не лишаются крыши над головой. Они контролируют потоки денег, сырья, информации. И вот здесь раскрывается главный секрет: мировая война – это не хаос, а инструмент управления. Вспомним Первую мировую. Кто тогда невероятно обогатился? Производители оружия, поставщики нефти, крупные банки. Золото и активы текли в США, превращая страну из регионального игрока в мировую сверхдержаву. Вторая мировая закрепила эту схему. Америка вышла из нее с гигантской промышленной базой, с половиной мирового золота в своих хранилищах и с новой валютой-гегемоном – долларом. Это значит, что война – это способ перезапуска мировой системы. Когда экономика трещит по швам, когда долги неподъемные, когда элиты понимают, что текущая модель больше не работает, включается старый сценарий «Большая война». Она уничтожает старые долги, переписывает правила и дает новым игрокам возможность взять под контроль ресурсы. Сегодня долги мировых государств достигли уровня, который невозможно отдать. Система задыхается. В таких условиях глобальный конфликт становится не трагедией, а выходом, удобным для тех, кто у руля. Но важно понимать, современная война – это не только танки и ракеты. Она ведется в умах, в экономике, в информационном пространстве. Уже сегодня можно видеть подготовку, медиа по всему миру нагнетают страх, формируют образ врага, оправдывают рост военных бюджетов. И кто выигрывает? Корпорации военно-промышленного комплекса. Они получают заказы на миллиарды, их акции растут, а правительства объясняют это необходимостью защиты. Но за военными подрядчиками стоят финансовые кланы. Именно они решают, кому выдавать кредиты, какие страны поддерживать, а какие обрушить. Когда вы слышите про помощь в миллиарды, запомните, эти деньги не подарены. Это кредиты, проценты, новые рычаги контроля. Страна-должник навсегда попадает в зависимость. И вот тут скрывается одна из причин, почему глобальный конфликт выгоден: он создает новые цепочки долгов и зависимости. Если посмотреть глубже, мировая война выгодна тем, кто хочет перезапустить саму архитектуру власти. Ведь что происходит после конфликта? Создаются новые организации, подписываются новые договоры, перераспределяются ресурсы. После Второй мировой появился ООН, МВФ, НАТО. Все эти структуры формировали новую реальность. Сегодня мы стоим на грани того же самого.
Посмотрите на карту конфликтов. Локальные войны разгораются одновременно в разных точках планеты. Это напоминает пробные костры перед большим пожаром. Каждый регион втянут, каждая страна вынуждена занимать сторону. В итоге создается напряжение, которое может перерасти в глобальное противостояние. Но кто станет главным бенефициаром? В первую очередь те, кто контролирует энергоресурсы. Когда нефть и газ становятся оружием, когда электричество – это не право, а инструмент давления, именно корпорации и фонды, владеющие сырьем, получают власть, превышающую власть целых государств. Вторая группа бенефициаров – это банки и фонды, контролирующие цифровые валюты. В условиях хаоса именно они предложат новый инструмент расчетов, новую систему, которая заменит старый долларовый порядок. И здесь возникает ключевой вопрос: может ли быть так, что мировой конфликт нужен не для разрушения, а для запуска новой экономической модели? Технологии уже готовы: цифровые деньги, искусственный интеллект, тотальный контроль через данные. Война позволяет узаконить эти инструменты под видом необходимости безопасности. Люди согласятся на любую слежку, если это будет оправдано защитой от врага. Если внимательно проследить историю всех крупных войн, становится очевидным один и тот же сценарий. Война никогда не начинается случайно. Ей всегда предшествует подготовка, экономический кризис, социальное напряжение, усиление пропаганды. Массы начинают верить, что у них есть внешний враг, которого нужно победить ради спасения своей нации. Но настоящая цель всегда скрыта. Она не в победе над врагом. Она в перераспределении власти, ресурсов и влияния. После каждой глобальной войны выигрывают не народы, а элиты. Простые люди теряют дома, семьи, будущее, а вот те, кто стоит за финансами и технологиями, поднимаются на новый уровень. Вспомните, Первая мировая разрушила европейские империи, но из ниоткуда выдвинулись США как новый мировой лидер. Вторая мировая полностью изменила баланс сил. Полмира оказалась под контролем США и их союзников, другая половина — в советском блоке. Но кто стоял выше всего этого? Международные банкиры и корпорации, которые финансировали обе стороны и зарабатывали на поставках. Сегодня мы наблюдаем аналогичный процесс. Мир снова подходит к точке, когда старый порядок больше не работает, американский доллар теряет позиции. Китай растет, Россия возвращает влияние, новые центры силы появляются на Востоке и в Африке. Но элиты не могут позволить хаосу разорвать систему, которую они строили десятилетиями. Им нужен единый рычаг управления. И вот тут война становится инструментом глобального рестарта. Посмотрите, как легко в последние десятилетия человечество привыкло к контролю. Пандемия показала, что можно за неделю ввести ограничения, отменить привычные права, закрыть границы и заставить миллиарды людей подчиняться. Теперь представьте, что будет, если появится реальная угроза Третьей мировой. Люди сами будут просить жестких законов, сами будут соглашаться на контроль за перемещениями, за деньгами, за информацией. Но ключевая выгода Третьей мировой не в политике. Она в экономике. Современная мировая система построена на долгах. Государства должны триллионы. Эти долги никогда не будут возвращены. Их можно только обнулить. И война — это самый удобный способ. Взрываются заводы, рушатся города, исчезают миллионы рабочих мест. Все старые обязательства становятся бесполезными, и после войны элиты предлагают новый план. Новый кредит, новую валюту, новые правила. Так долги превращаются в зависимость, а зависимость — в контроль. Есть еще один уровень, о котором редко говорят. Технологии. За последние 20 лет человечество сделало гигантский скачок. Искусственный интеллект, биотехнологии, спутниковый контроль, квантовые компьютеры. Но внедрить их в повседневную жизнь трудно. Люди сопротивляются. Люди боятся. Что делает война? Она разрушает старый мир и дает оправдание новому. Когда города лежат в руинах, никто не спорит о камерах, чипах и тотальном надзоре. Все соглашаются ради выживания.
Теперь зададим главный вопрос: кому это выгодно? Первое. Военно-промышленному комплексу. Контракты на оружие измеряются сотнями миллиардов. Это крупнейший бизнес на планете. Второе. Энергетическим корпорациям. Когда нефть и газ становятся оружием, их владельцы управляют целыми регионами. Третье. Банкирам и глобальным фондам. Война дает им возможность обнулить старые обязательства и выдавать новые кредиты. Четвертое. Политикам, которые мечтают о сверхполномочиях. Война позволяет им управлять страной без выборов, без оппозиции, без ограничений. Но есть еще и пятое. Это скрытая группа, технологические гиганты. Посмотрите, как за последние годы выросли корпорации, контролирующие данные. Им нужны условия, при которых государство передаст им все каналы слежки, все алгоритмы анализа, все базы данных. В условиях мировой войны это станет реальностью. Уже не государства будут контролировать корпорации, а корпорации – государства. Самое страшное в этом то, что народы никогда не осознают, кому они реально служат. Им скажут: вы воюете за родину, за свободу, за справедливость. А на самом деле они воюют за то, чтобы элиты закрепили свою власть еще на столетия вперед. И вот еще один штрих. За последние годы все чаще звучат слова о том, что население планеты слишком велико, что ресурсы ограничены. Если это признать официально, то мировой конфликт становится инструментом не только для экономического перезапуска, но и для радикального сокращения населения. Миллионы будут уничтожены, миллиарды будут жить в страхе, а оставшихся станет проще контролировать. Так складывается страшная картина. Но для элит она логична и рациональна. Война – это инструмент управления. Для людей – трагедия. Для верхушки – новая возможность, и потому вопрос стоит не «будет ли Третья мировая», а «когда и в какой форме она начнется». Чтобы понять, насколько реальна перспектива глобального конфликта, нужно внимательно посмотреть на конкретные процессы, происходящие прямо сейчас. В мире разворачивается экономическая война. Санкции, торговые барьеры, технологические ограничения – это уже не дипломатические игры, это инструменты давления, которые разрушают старые связи и формируют новые блоки. Каждая страна вынуждена выбирать сторону. Каждое правительство принимает решения, которые приводят к зависимости либо от одного центра силы, либо от другого. И именно эта фрагментация мира создает почву для масштабного столкновения. Теперь посмотрим на военные бюджеты. За последние 10 лет расходы на оборону выросли почти во всех странах. США вкладывают сотни миллиардов долларов ежегодно. Китай ускоренными темпами наращивает свои вооружения. И Европа, которая десятилетиями жила в иллюзии мира, вдруг начала закупать оружие в колоссальных объемах. Вопрос: зачем? Почему именно сейчас? Ответ прост: война готовится заранее. Военные бюджеты – это индикатор будущего конфликта. Но есть еще более тревожный сигнал – идеологическая подготовка. Людям через медиа каждый день внушают образ врага. Если вы живете в Америке, враг – это Китай и Россия. Если вы живете в России, враг – это НАТО. Если вы живете в Азии, враг – это США. Такая симметричная пропаганда создает картину мира, в которой нет нейтральных. Все разделено на черное и белое. В такой атмосфере достаточно одного инцидента, чтобы конфликт вспыхнул и стал глобальным. И снова задаем вопрос: кому это выгодно? Война всегда позволяет элитам отвлечь население от внутренних проблем. Экономика рушится. Виноват враг. Коррупция и бедность. Виноват враг. Люди начинают ненавидеть не собственные правительства, а чужие страны. Это древний прием, который работает безотказно. Еще одна важная причина – контроль над ресурсами будущего. Мы привыкли думать о нефти и газе как о главных сокровищах. Но будущее – это редкоземельные металлы, литий, кобальт, уран. Без них невозможны новые технологии, без них не будет ни аккумуляторов, ни спутников, ни оружия нового поколения.
Основные залежи этих ресурсов находятся в Африке, Южной Америке и Азии. И борьба за них уже идет. Мировая война в новом формате может быть не только за нефть, но и за контроль над элементами, от которых зависит сама цивилизация. Теперь обратите внимание на то, как меняется структура глобальных финансов. Мир движется к созданию цифровых валют. Но внедрить их можно только в условиях кризиса. Люди не захотят добровольно отказаться от привычных денег. Но если кризис станет катастрофическим, если рухнут банки и исчезнут сбережения, если война уничтожит старую систему, цифровая валюта станет спасением. А цифровая валюта — это абсолютный контроль. Каждая транзакция видна, каждый человек становится зависимым. Элиты прекрасно понимают, что только через хаос можно построить новый порядок. И этот хаос им выгоден. Но что пугает еще больше, это то, что мы можем уже жить внутри сценария. Локальные войны, экономические потрясения, пандемии, кризисы — это ступени одной лестницы. Вопрос только в том, где финальная точка. Исторический опыт показывает, что каждая мировая война возникала в момент, когда старая модель разрушалась. Первая мировая — смерть империй. Вторая мировая — переход от колониального мира к биполярному. Третья мировая, если она начнется, станет переходом от индустриальной цивилизации к цифровой тотальной системе контроля. А теперь попробуйте представить, что будет после. Когда мир устанет от хаоса, людям предложат решение. Глобальное правительство, новая мировая организация, цифровая валюта, новые законы, которые будут казаться справедливыми. Но это будет конец привычных свобод. Человечество обменяет иллюзию безопасности на реальное рабство. Именно это и есть конечная цель, не просто война ради войны, а война ради создания нового порядка. Для элит это шаг вперед. Для народов шаг в пропасть. Когда мы соединяем все точки, картина становится пугающе ясной. Война никогда не была хаосом, война — это инструмент. Она запускается тогда, когда элитам нужно обнулить старую систему и построить новую. Сегодня мы снова находимся в этой точке. Мир утонул в долгах, экономика буксует, ресурсы перераспределяются, а технологии требуют глобального внедрения. Все это не может произойти без мощного кризиса. И мировой конфликт — самый быстрый способ обнулить все и начать заново. Кому это выгодно? Во-первых, военно-промышленным корпорациям. Каждый новый танк, самолет или ракета — это миллионы долларов прибыли. И чем дольше конфликт, тем больше денег. Во-вторых, банкирам и фондам. Старые долги можно списать, а на руинах выдать новые кредиты и превратить государство в вечных должников. В-третьих, энергетическим и сырьевым гигантам. Каждый кризис поднимает цену на нефть, газ и металлы, превращая ресурсы в оружие. И в-четвертых, политикам, которые под видом войны получают абсолютную власть. И в-пятых, цифровым корпорациям. Они уже сегодня контролируют данные миллиардов людей, а завтра получат полный контроль над транзакциями, перемещениями и сознанием. Но за всем этим стоит не только экономика. Есть еще идеология. Элиты всегда говорили о том, что человечество слишком многочисленно, что ресурсы ограничены. И если раньше это было просто разговорами, то сегодня это становится программой действий. Мировая война может решить сразу две задачи — сократить население и переписать систему власти. И вот здесь мы подходим к самому главному. Вопрос не в том, начнется ли Третья мировая. Вопрос в том, в какой форме она проявится. Может быть, это будет классический военный конфликт с армиями и бомбами. А может быть, это будет гибридная война, сочетание кибератак, экономического давления, информационной манипуляции и точечных локальных боев. Уже сейчас видно, что мировая война идет. Только она не всегда похожа на старые войны. Она растянута во времени, она распределена по регионам, она маскируется под кризисы и случайности. Для простых людей это всегда катастрофа. Для элит — возможность.
И именно поэтому вся история повторяется. Кто-то заработает на крови, кто-то получит новые полномочия, а миллионы обычных людей потеряют все. Так почему же мир движется именно в эту сторону? Потому что война — это универсальный инструмент. Она списывает долги, объединяет людей вокруг власти, уничтожает старые структуры и оправдывает новые законы. Это самый простой способ управлять миллиардами. Но у этой картины есть и другой слой. Многие уверены, что мировой конфликт выгоден только Западу или только Востоку. Но если посмотреть глубже, становится ясно, он выгоден всем элитам одновременно. Они могут воевать друг с другом на поверхности, но их истинная цель одна — сохранить контроль над массами и не дать миру вырваться из их системы. И вот главный вывод: мировая война — это не случайность. Это часть сценария. Это инструмент перезапуска. Это метод контроля. Вопрос только в том, насколько мы будем осознаны, чтобы понять, что происходит. Верить в это или нет — ваше право. Но факты складываются в единую линию, которую невозможно игнорировать. И теперь я обращаюсь к вам. Если вы хотите продолжать разбираться в скрытых механизмах власти, в том, что на самом деле движет миром, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и включайте колокольчик. Впереди еще больше разоблачений, фактов и правды, которую стараются скрыть. А ваш выбор, верить или не верить, всегда остается за вами.